привет! Привет! Мы на канале Алина и Милана Солтай. Привет! И сегодня мы приехали на море. На море, смотрите, как у нас море обледенело все. Тут кругом один лед. Смотрите, это песок. И тут уже водичка должна была быть. Все во льду. Красотища. Инка, классно. Крутяк. Так, у нас тут такие небесные фонарики мы взяли с собой на море. Миланка уже насобирала много ракушек. Да, ты что, домой их заберешь? А мы будем сейчас запускать небесные фонарики. От мидии, ракушка? Они все от мидии. Хорошо. Наш небесный фонарик запустится, не запустится при таком ветре. По-моему, не запустится. А ну. Летит. Надо было туда на пир, Саша, осторожно. Он падает. Есть. Ура! Получилось, дочь, да? Вон, смотри, как он высоко. Так, наш второй фонарик. Желтый, тот был голубой, этот желтенький. Что, не догнала? Набирается? Ты чё, сейчас грохнешься? Ты знаешь, ты уже в воде стоишь? Это вода замерзшая, да? Запускаем. Упал. Что там? Полетел. И второй полетел. Друзья, кому понравилось наше видео, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока! Всем пока!